Короче, всем любителям этой замечательной машины V211. Я искал этого решения по всему интернету, по русским форумам, по английским форумам, везде. Везде пишут только про снятие дверей, и что нужно смазать там стекло, силикон, если скрипит. Короче, смотрите. Когда вы снимете дверь, инструкцию найдете в интернете, как снимать дверь V211. Не обязательно снимать все, не обязательно снимать вообще всю обшивку, все провода. Просто можно дверь вот сюда положить, вот так вот. И, внимание, да, тут есть вот эти направляющие, их смазывайте. Потом есть вот там направляющие. Ну, увидите, что вот они, вот там. Достаете отсюда, пшикаете, вот таким, да, пенисом. Вот отсюда пшикаете, там вот это вот достаете, грубо говоря, вон там видно, да, сейчас, что все насолидолено. Сейчас фокусируется. Вот обязательно в этот ролик пшикайте туда максимально, вот туда загибайте саму, как его называют, носик, пшикайте. Потом вон направляющие вот эти пшикайте, да. Вот. Снимаете вот этот моторчик. Вот, туда, соответственно, тоже пшикайте, там внутри вот эти все тросики. Раз, два, вот там будет тросик. Туда в дырочку, вот за ним. Вот, на болтах он был. Снимаете просто. Вот. И самое главное, из-за чего просто вот я все это пропшикал и скрип не уходил. Это находка года. Но, надеюсь, кому-то поможет, потому что я сейчас провозился часа 3. Ну что, сэкономил много денег. Короче, вот там, видите? Вот там дальше, куда трос идет. Вон туда. Там еще один ролик. Берете, короче, вот так вот на руку, вот этой смегмы берете, вот этой, я вот хорошая смазка тефлоновая, берете и прям туда вот промазываете там все рукой, и все, скрипа как не бывало. Всем удачи, мы не колхозники, мы просто хотим по-быстрому и бесплатно.